Добрый день, мои дорогие друзья! Я рада приветствовать вас у себя в гостях на даче. Сегодня, друзья мои, хочу вам показать один рецепт. Рецепт этот будет вкусный, но не просто его так есть и пить. Этот рецепт будет специально лечебный, если у кого сухой кашель и вы хотите, чтобы у вас начала вырабатываться мокрота и выходить. Что мне для этого понадобится? Мне понадобится для этого молоко и инжир. Берем инжир и нарезаем его, произвольно. Ну вот, друзья, на кружку 200 грамм я взяла и порезала 3 инжирины. Теперь сейчас наполовину кружки я залью молоком. Ну вот, залила я молоком. Столько. Почему именно я залила столько? Ребят, потому что я буду делать в микроволновке. А вы можете, если хотите, делайте на плите. Это намного будет удобней и проще. Просто у меня сейчас недоступна плита для меня, поэтому я делаю так. И ставим кипятить. Ну вот, ребята, все прокипело. У меня инжир весь с молоком. Потом я сейчас все вытащила. Оно мне чуть-чуть постояло. Я долила чуть-чуть холодненького молока, чтобы было приятно пить. И все, микстура готова. Можно употреблять хоть каждый день. И вот так вот разварился этот, как его, инжир. И через несколько дней уже начнет у вас отходить мокрота. Очень хорошее средство, безвредное, вкусное и полезное. На 100 грамм инжира 100 грамм молока. Кипятим это все и употребляем. Выздоравливайте, не болейте. Всего хорошего. Подписывайтесь на канал «Жизнь на даче». С вами была я, Аня. Не забывайте про колокольчик оповещений, чтобы быть в курсе всех событий, что происходит у меня на канале. Все, до новых встреч. Всем выздоравливать, не болеть. Сейчас в это время всегда надо в осеннее принимать такие лечебные напитки. От кашля, от сухого очень хорошо помогает. Так что примите к сведению, друзья. Всем пока-пока. До новых встреч.